ветрами дремала степь, непаханная, забурневшая. В полночь вчера глухо завыл волк, в станице окликнули собаки, и дед Гаврила проснулся. Свесив с печи ноги, держась за камель, долго кашлял, потом сплюнул и нащупал кисет. Каждую ночь после первых кочетов просыпается дед. Сидит, курит, кашляет, с хрипом отрывает легких мокроту, а в промежутках между приступами удушья думки идут в голове привычной кожаной стежкой. Об одном думает дед, о сыне, пропавшем в войну без вести. Попал сын, некому стало наживать.